Сьогодні важко уявити, що у минулі часи, коли ресторани та кафе ще були у державній власності, та через харчоторги та управління громадського харчування підпорядковувалися відповідному міністерству, керівництво закладами призначалося. Директор – це була должність э, номенклатура райкома партії. Тобто вважалося, що чоловік, який который... осуществляет руководство тем, как кормят народ, должен быть обязательно партийным, обязательно с высшим образованием и обязательно согласован райкомом партии. Согласовывал лично второй секретарь райкома партии. Вот меня когда-то согласовывали на должность директора ресторана Люкс, был такой ресторан Люкс на площади Горького, и не согласовал меня второй секретарь райкома, потому что э, я не точно ответил на вопрос. Э, uh -oh. перед этим за день выступал э, первый секретарь ЦК Компартии Украины Щербицкий. выступал перед учителями и он там что-то рассказывал, как надо воспитывать учителей. Он мне задал вопрос, что говорил Владимир Васильевич Щербицкий учителя, а я бы что-то начал врать, естественно, потому что я ну, не читал и не слушал, слушал его. И он сказал, что партийные документы еще не стали для вас крайне необходимым в жизни документом, потому мы не можем доверить вам Руководство таким об'єктом на керівні посади в заклади громадського харчування призначали тільки осіб з великим досвідом, яких знали в державному керівництві. Кандидат, який пройшов усі ідеологічні та бюрократичні іспити, не обов'язково мав диплом професійного кухаря. А замістителю у нього був обов'язково інженер-технолог, який знав. Сколько мяса надо положить в котлету И сколько в нее не доположил повар Он мог определить, глядя на эту котлету Ему даже в руки ее не надо было брать Официантов учили Учили в техникуме, в кулинарном училище Учили официантов, учили поваров Работа была престижной